Здравствуйте, ребята, а также их родители. Здравствуйте. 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 Так, ну, я надеюсь, уже все подбежали, да? У нас есть еще. Ну, ребята, подходите скорее к да? нам. Вы выспались сегодня? Да. Ну, это Сегодня вечером надо раньше лечь спать. Хорошо. Сегодня я хочу вам рассказать одну историю про девочку, которая училась в школе и ездила в школу с мамой. Поднимите руки, кто из вас ходит в школу. А кто в детский сад? Есть такие? Есть, кто ходит в детский сад. Хорошо. Ну, разницы большой нету, все равно ходить как на работу. Что туда, что туда. Важно? Однажды Вероника с мамой ездила на электричке в школу. Мама на работу находилась рядом возле школы Вероники. Ну, и вот мама позвонила и говорит, что я сегодня на работе задержусь, поэтому со школы ты будешь возвращаться сама. Скажешь папе, что я приеду в 9. Ну... Вот девочка после школы думает, ну да, ладно, сама так сама на электричке не привыкать ездить, я дорогу знаю. Э -э, Вероника свою остановку не пропустила, приехала домой, ну все в порядке, приходит следующий день, надо опять ехать на, э, маме на работу, а Веронике в школу едут они вместе, ну и мама опять звонит и говорит, я тебя сегодня со школы не смогу забрать, поэтому ты езжай домой сама. Ну вот, Вероника после школы, холодная, потому что все, что ей мама давала, она уже скушала. Подошла на остановку электрички и только хотела доставать из своего пакета булочку, которую она купила. Она услышала голос учительницы и узнала, что это ее учительница. Как вы думаете, что она сделала? Она прилеталась. Правильно, она прилеталась. А что еще сделала? Вероника, ведь у меня был пакет с булочкой. Она предложила ей булочку. Да, прям так сразу, да? Она же голодная была, может быть, не предлагала? Предлагала. Ну ладно, остановимся. Вероника достала этот пакет с булочкой. Он так пах, Она была такая голодная. Она туда, а булочка ж такая маленькая была. И думает, да, нечем делиться. Но... Ее осенила мысль, а вдруг моя учительница тоже голодная. И достала свою булочку и предложила учительница. Говорит, держите, это вам, вы, наверное, голодная. Учительница была очень удивлена, и ей было очень приятно. И говорит, да? и получается, Вероника поделилась с самым маленьким, то, что она для себя купила, поделилась с учительницей. А взамен, что она получила? Бананы, яблоки. Это больше, чем одна булочка. Да. Наверное, еще и вкуснее? Да? Нет? Да. Ну, кому да, ну как? Кто что любит? Хорошо. А теперь у меня вопрос. А хотелось, хотелось бы вам попробовать этот, это на собственном опыте? Хотелось бы, как это быть добрым и как это получить больше? Хотелось бы, кому хотелось бы поднимите руку? А что для этого надо сделать? Что для этого надо сделать? А что сделала Вероника? Поделилась, Поделилась едой. Ага. Значит, надо делиться едой, чтобы быть добрыми, чтобы э, подарить хорошее настроение и быть самому э, добрым и вот таким вознесенным, радостным. Потому что делиться ⁇ это очень хорошо. Если вы поделитесь, значит вам что-то, возможно, больше вернется. Но делиться надо не из-за того, чтобы вам вернулось что-то вкуснее, что-то больше, а из-за того, что это очень хорошие поступки, которые приносят радость лично вам и окружающим. Я надеюсь, что вы будете делиться, правда? Поднимите руки, кто хочет поделиться. хорошо, не все хотят, но будем надеяться, что этот опыт вы попробуйте на себя. На следующий раз вы расскажете уже историю о том, как вы поделились, какие чувства наполняли вас и какая история случилась с вами. Договорились? <связывая> а сейчас мы помолимся. <связывая> Боже, мы тебе за этот день, что ты нам его подарил, а, что мы э, можем э, быть тут с тобой, э... Цьому святому твоєму храмі, дякую тобі і за цих дітей, що вони прийшли. Е, і стіли тих, хто хворіє. Е, зроби так, щоб е, всі були здорові. І Зроби так, щоб е, кожна людина могла приходити той святий храм, кожна свобода. Еще вся готова. Аминь. Аминь. Колючие каштанчики на дереве сидят. И ждут, когда пора будет. А они с собой ребят. Скоро лопнет кожика, колючая на них і упадут по деревом, тот стих. Вот это будет радость, і детська рука знайдет каштанчик свеженький глядя їх далі. Вересень, вересень, тихо на вересі осені перші сліди. Верби похилені, темними крилами горнуться аж до води. Клич над долиною у журавлиному у смуток і смута а над калиною над Україною сонце всміхається ще. Як палутиночка рветься стежиночка, що через поле вела. Ну а літочко красного квіточка, Богу хай буде хвала. Амінь.